هناك في المقدمة؟ من هذا الرجل؟ لماذا توقفتم؟ يلصقون أين؟ من هناك في المقدمة؟ من هذا الرجل؟ А ну дай дорогу! Ты что, не видишь, ханские послы едут? Ты что, глухой, что ли? Ты что, слепой? Мир тебе, добрый человек. Куда путь держишь? Домой. Однако ты смельчак. В такой степи зрячий не может найти дорогу. К дому не глаза ведут, а сердце. Твой голос мне знаком. Откуда тебе знать беднягу Елсегула? Елсегул! Елсегул! Неужели ты меня не узнаешь? Ну, вглядись получше. Нет, нет, Юлмурза мертв. Но ты в поход меня 10 лет назад провожал. Елсегул! Нет, ты же так. Нет, Юлмурза мертв. Я был мертвым, пока память не вернулась в израненную голову. Но говори же, что дома? Здорова ли жена моя, Шафак? И мать, и братья? Ну что ж ты молчишь, Елсегул? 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 А лучше бы тебе не воскресать, Юлмурза. В тот год, когда о гибели твоей узнали, в наш род пришла беда. Пришла беда. В ночь лунного затмения. Отсюда, хоть за 3-9 земель, будь я рожденный, на голос твой, мой сокол нареченный, я путь держа, весь обошла бы свет, взывая сердцем, где ты, Акьегет? Когда бы ты, вдали от этих мест родившись, стала первой из невест, и я тебя не встретил бы вовеки, не только звезды, степь, леса и реки, и солнце, разгоняющее тьму, но жизнь сама была б мне ни к чему.
Поворачивай! Юлсыгул едет! Скупа твоя хозяйка. Не мешало бы добавить овец с полсотни и лошадей хотя бы четверть стали. Почтенный Раскулбей, хозяин перед смертью завещал, когда Кигету исполнится 17, послать тебе оставшуюся долю Колыма. С кем держал уговор, того уж нет. А я в Колым включал и титул бея. Моя Зубаржат лицом и статью шахиня. Другой такой в округе не сыскать. Наш Акигет тоже достойная ей пара. С Осифом прекрасным чем-то схож он. К тому же Акигет слывет поэтом. Тоже смертного сравнивает с пророком. Грешны твои слова. Ага. Мне недавно сам Каракужа сватов заслал. Родство не хуже. Эй, поворачивай! Поворачивай обратно! Стой, не горячись. Я сватам Каракужи отказал. Мне уговор дороже денег. Как тебя зовут? Юлсыгул. Я верен слову, Юлсыгул. Довел я скот в сохранности до места. Раскулбей вначале хмурил брови. Был Колымом недоволен. Предвидела я жадность Раскулбея. О, Бей заслужил того, чтобы набег я совершила на его стоянку. Не скот заполучить, а нас хотел унизить. Ну как на корнях репейника такого сумел родиться ангельский цветок? В людской природе всякое бывает. Я помню обещание свое. Пусть новый твой бешмет не знает сносу, Юлсыгул. Мама! Мама, слушай. У Черных гор на пастбище Рымбая молоко прокисло, и черви там кишмя кишат. Хорошо, мой мальчик.
Как раз и еду я туда. Слушай, мама, меня пастух Баймет довез до дома. И знаешь, что он спросил? Он спросил, что делает муж с женой. А ты? А я ответил, что как женюсь, то стану жену плеткой по ягодицам стегать. Что ты мелешь, дуралей? Ступай, пока на плетке не женила. Что с тобой, свекровь? Что с тобой? Тревожусь я. Ни слуху и ни духу от воинов, ушедших на войну. Уж минул год с тех пор, когда гонец последнее известие доставил. Где Юлмурза, родной? Так долго нет вестей. 3 года ожидания. Истлела от этого печенка у меня. Жаль, ты не понесла от Юлмурзы. Тебе была отрада, а ему подарок и награда к возвращению. Мир праху твоему, учитель. Иди сюда, Зубаржат, не бойся. Зачем пришли сюда? Я слышала от стариков, запрет на это место. Ведь род изгнал Акмана. Изгнать поэта можно, но не песню. Он в день нашей помолвки песню сочинил. Помнишь? Я глянул на небо. Там ясные 2 звездочки ночи слились в синеве. И мир, изумленный, мгновенно притих. Я понял. 2 сердца слились молодых, а звездочки были лишь отцветом их. Примет дурных, как дней лихих, боюсь. Вдруг царь возьмет и на войну тебя пошлет, как брата твоего. Я не хочу участи, Шафак. Всевышний создал под одной звездой нас и клятвы отцов соединил. А если Бог соединил, то кто ж может разлучить 2 сердца в этом мире? Зубаржат. Лохматый! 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 Лохматый мигом прибежит к нам в гости. И вновь ему бросать мы будем кости. О, Аллах. Кто ж странника собаками встречает? Вот ловко. За хвост потянешь, с головой долой. Какой же ты косматый. Прямо филин. Откуда появился, борода? Из краев далеких путь держу.
Не скажешь ли, стоянка это чья? Моя и Бэйбисе. А табуны? А табуны мои. И горы, и облака, и все окрест. Вот захочу на облако вскочу и улечу. Умчался бы в неведомые дали. Да Бэйбисе жаль оставлять в печали. А кем тебе приходится она? Я от роду юродивый ее. Меня вначале звали Азергулом, что означает прирожденный раб. Но Бэйбисе сказала, это грех, смеяться над несчастным и святым. На лбу твоем родимое пятно. Не подходи сюда! Не подходи! Бэйбисепа! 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 Забрел к нам странник с кисточкой на шапке. Нынче мне между землей и тучей увидеть довелось забавный случай. Поведай, Дивана, коли смешно, с тобой посмеемся заодно. На скале Колген загубила орлицу птенцов 4. Глаза им повыклевала и вышвырнула из гнезда. В пропасть они полетели. Вот так, вот так. Отчего так жестоко, красноглазая птица? Царица птиц своих птенцов не губит. Юродивый, больная голова. Да не спошлет Аллах отраду сердцу, достаток дома и приплод стадам. По что не плачете от жалости вы обе? Ух, каменные бабы! Благодарю тебя, любезный странник. И тебе желаю благополучия, душе покоя, легкости ногам. Дитя мое, благодарю тебя. Да сбудутся твои желания. Какое ж дитя она, коль замужем давно. Ждет Юлмурзу, супруга своего. К земле я нынче ухо приложил. Слышу, приближается цокот. Наверное, едут всадники с войны. Не бубни. Послушай лучше гостя. Пророка я посланник Бэйбисе. Хожу по свету белому и смертных Аллаху поклоняться призываю. Пожаловала, монах. Ты в самый раз. Мой средний сын становится мужчиной. Колыма, остающуюся долю, несла сегодня за его невесту. Старейшин рода пригласила я. Ты с нами посидеть. Не откажи. Пусть Бог простит тебе грехи за то, что его слуге оказываешь честь. Я знаю, человек не без греха. Все грешники. Тонкобеке. И я не без греха. Нет у тебя грехов. Ты, Дивана, безгрешен. Тонкобеке? Тебя зовут Тонкобеке, хозяйка? С тех пор, как умер муж мой незабвенный, так Дивана лишь изредка зовет. Другие называют просто тетя. Мол, здравствуй, Бэйбисе. Да, Бэйбисе. Нет, Бэйбисе. Мне показалось, удивился ты, когда меня по имени назвали. Впервые просто слышу это имя. А правда? Он на филина похож. И бегает глаза все время. Ступай. Пойду. Зарою в землю тех орлят, что под скалой недвижимо лежат. Всех мертвых надо предавать земле. Хоть в юрте родились, хоть на скале.
родившая меня в священной муке, союз сердец, как мать, благослови. Подай сюда китайские 2 чаши, кумысом их наполнив до краев. Все то, что завещал мне отец твой, я сохраняю свято. Заветы и обычаи священны. Храните верность им и вы. Не я тебя выкармливала грудью, но ты мне, дочь, благословенна будь. Сыночек мой мальчик возмужавший, пусть будет счастье спутником твоим. Вот чаши, из которых 2 отца, 2 бея пили в день помолвки вашей. Теперь вы осушите их до дна. Какая ты неловкая. Шафак. Легонько осталось, не разбилась. Упала чаша, пролито питье, но есть благословение твое. Ты, мама, позаботилась о сыне. Степная вольность у меня в крови. И на любовь, благословленной ныне, я доброй волей стал рабом любви. Рабы любви. Возвышенная должность. Однако, дети, разума рабами порою предпочтительнее быть. Нет, Зубаржат, приступай к почину, а я допью 2 половину. Боюсь, что половинчатым не стало ваше счастье, милые мои. Стой! Мы дома их обязаны встречать. Терпение нам предки завещали. Я слышу цокот скакунов усталых. Копыта одного в земле рождают гул. То Юлмурзы, наверное, и находится. Тут гонец. Почему не осадил коня перед моей юртой?
Где Юлмурза? Скажите, где мой сын? Где Юлмурза? Эй, Мустафа! Мустафа! Где Юлмурза? Где? Где мой сын? Скажите! Барлыбай! Барлыбай! Хоть ты ответь! Где мой сын? Вы что, лишились языков? Где мой сын? Юлмурза Койда! Сын мой. Неужто грех мой так велик, что я его не завалила? Шафак! Шафак! Я не хочу! Пустите меня! Сорвано на мне будет это платье! Я не хочу в этот проклятый дом! Всю ночь я нынче не сомкнула глаз. На вашу мудрость только ловаю. Затем мы собрались, чтоб дать совет. Малинкой, поднесенная к губам, Шафак осталась, как известно вам. А ягоду сорвавшего уж нет. Я вспоминаю щедрость Юлмурзы. Она не иссякает в этой юрте. Но за Шафак Калым богатый отдан. Ума не приложу, что делать с ней? Обычаи предков следует блюсти. Ты вспомни, Бэбисе, о младшем сыне. Годок-то стригунку, который будет ныне? Совсем дитя. 12 через месяц. Я в 10 лет вошел в объятия первой жены моей, вдовы родного брата. За Ишмурзу нельзя отдать Шафак. На ней обязан Акиегет жениться. Таков адат, обычай наших предков. Арыскул-бей, пускай Калым вернет сполна и дочку отдает за Каракужу. Да сможет ли вернуть он выкуп свой? Ведь у Бея коня на счету. А коли выкуп не пришлет назад, то женишь Ишмурзу на Зубаржат. Такие в жизни случаи бывали. За раз 2 свадьбы справим и аминь. А если Зубаржат Акигет? 2 лезвия кинжала одного. Любовь меж ними. Верность и согласие. Подумаешь, любовь. Все беды от любви и все грехи. Да, это так. Но все любви мы дети. Коль Рыскулбей не возвратит Калым, поженим 2 сынов одновременно.
Пускай лишь 40 дней минует прежде со времени кончины Юлмурзы. Клянусь священным камнем Каабы, неправое выносите решение. Супругом быть не может Ишмурза. Нет отроку 12 еще. Написано в Коране, что ему входить в объятия женщины запретно. Быть может, Дервиш истину речет. Зачем нам торопиться с приговором? Нет, Байбисе, обычай есть обычай. Я сказанного слова не меняю. И я не бычий хвост, чтобы мотаться. Таков закон, башкир. Нам некуда податься. И я Аллах. И я Аллах. Аллах. Каракужа не прощает! От Каракужи не уйдешь! Заходи справа! Справа заходи! Куда гони? На чем же порешили аксакалы? Обычаи башкирского держались старики. И порешили так. Женю я Акигета на Шафак. Колым ты возвратишь назад и вновь получишь власть над Зубаржат. А если не вернешь ты выкуп мой, то станет Ишмурзы она женой. Быть посему. Звала меня мама. Сядь. Верну тебе я выкуп твой. А жаль, что породниться не пришлось. Мне пуля угодила прямо в печень. О печени потом. Что случилось? Что? Ты сватом Каракужи отказал, чтобы отомстить. Твои они угнали табуны. Ну как же вы не могли отбить их? Как? Мы бились насмерть. Аминь. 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 Ну, погоди, коварный Каракуша. Я кровник твой. Не жди пощады, пес. Коня! Ну что ж, Байбися, порадоваться можешь. Приобретешь невестку по неволе. Чу! Звала нас мама? Да, сынок, звала. Играете и веселитесь вы. А 40 дней еще не миновало, как был убит в сражении Юлмурза. Стыдились бы. От тоски забава наша. Не упрекай в беспечности меня. Звала свекровь. Звала.
Акиегет, твой брат погиб. И жизнь перевернулась. Я не могу держаться воли мужа. Он сам ее бы изменил. И с аксакалами был бы согласен. К решению пришли они, что должен ты, Акиегет, жениться на Шафак. Зубаржат закону покорясь, стать Ишмурзы обязана женой. Мама, я не хочу жениться. Не хочу. Пусть женится на ней хоть дивана. А я шутил. Мне не нужна жена. Меня оставь в покое, Бэбисе. Обеих Акиегету отдавай. Виновницей не стану слез чужих. Я слишком хорошо им знаю цену. Рабынею твоею стать готова. Подошвами твоими, Бэбисе. Только пощади. Не разлучай с любимым. Не говори так, Зубаржат. Не надо. Пощады просит тот, кто виноват. Мы вольными с тобой рождены. И только смерть нас может разлучить. Ты слишком горд. А я раба закона, Всевышнего, молвы и табунов. Ох, это рабство! Будь оно неладно. Рабы, рабы от мала до велика, обычаев, придуманных самими, благополучия, трусости, страстей. Тот раб тщеславия, этот раб богатства, а третий раб невежества и зла. Быть Господа рабом еще куда ни шло, сказал Акман, поэт вольнолюбивый. Страшнее плена рабства в нас самих. Невольники со временем исчезнут, но рабство духа долго будет жить. Не забывай, что род изгнал Акмана. Полвека прожила я. И немало за эти годы видела, сынок. Не раз мне приходилось убеждать, что человек, отвергнувший обычай, находит неминуемую гибель. Спасти вас, неразумных, я хочу. Один спаситель, выхватив клинок, спасенному голову отсек. Позволь мне в память мужа дорогого свечой одинокой догореть. Не забывай, что за тебя уплачен Колым, вернуть которого нельзя. Мать, повтори свое благословение. Довольно. Хватит. Слишком взяли волю. А мне за всех еще держать ответ. Как сказано, так будет. Весь мир во мрак ты погрузила, мама.
и лишь одна звезда мне светит. Чье имя Зубаржат. Не отступлюсь. Хоть проклинай, хоть на колени падай. Шафак, помедли. Задержись. Немного. Поговорим не как свекровь с невесткой. Давай поговорим, как баба с бабой. Неравного мы звания с тобой. Все женщины, Шафак, равны, как бабы. И я, недолюбив, вдовой осталась. В мольбах взывала к смерти сколько раз. Но жизнь сильней. Все переносят люди. Подумай о себе. Шафак. Шафак. Приворожи. Ты лучше Акиета. Когда луна за облако сойдет, проникни в юрту белую его. Не искушай, свекровь. Побойся Бога. Я не хочу, чтобы слезы Зубаржата обрушились проклятием на меня. А Зубаржат подумают другие. А ты беспокойся о себе. Или век, как дура вдовствовать желаешь. Или кровь. Не воспаляет Акиета. Шафак. Он нравился когда-то мне. Не скрою. Такой весь ясный. Словно лунный месяц. Казалось, свет исходит от него. На этот свет душа моя летела. Волнение непорочного полна. Теперь другое. Сердцем безраздельно он Зубаржат одной принадлежит. Тебе его назначила судьба. Тебе! Орлицей надо быть, а не вороной. Пойдешь. Ты нынче как Егету. Я женщина живая. Не монашка. Не мучь меня. Не соблазняй свекровь. Вокруг туман сгущается, и цветом походит он на тучу грозовую. К добру, быть может. К добру ложатся белые туманы. Пора об этом знать, слуга пророка. А черные ложатся от порока. А что когда шайтан ты, а не дервиш? Хозяйка я. И ты уж не взыщи.
Пристанище себе другое подыщи. Хватает беспокойства без тебя. Кто гонит нищего, тот поступает худо. Так не гони, я не уйду отсюда. Ты спятил, Дервиш. Чушь не городи. Что хочешь, забирай и уходи. Я истину искал. В посте, в молитве в Боге. И 40 лет похоронил в дороге. И не знал жены я. Не имел любовницы. Вся жизнь моя была под стать сухой смоковницы. Танкобеке, я больше не дурак. Твоя невестка мне нужна, Шафак. Опомнись, Дервиш. Опомнился. Ты в своем уме ли? Бебесе, своей добьюсь я цели. Вот кликну. Я людей, ты угодишь под плети. Не пугай. Мне не страшна и плаха. Лишившись веры, я лишился страха, Танкобеке. Проваливай! Не то велю связать и в степь тебя свести. Еще успеешь. Бог тебя прости. Позволь мне случай рассказать сперва. Богатый бей, муж женщины одной, отправился в то время на войну. Днем женщина о муже вспоминала, а ночи проводила напролет в объятиях отчаянного парня. И года не прошло, как та блудница от грешной связи сына родила. В ту ночь через стоянку проходил, сжимая посох, странник молодой, и кинулась каналья повитуха его просить о помощи слезливо. Возьми дитё и скройся незаметно, а утром возвращайся на стоянку и объяви проснувшемуся люду, что подобрал младенца ты в степи. Исполнил Дервиш просьбу повитухи, а сам он, отказавшись от награды, покинул сердобольную стоянку. Вот весь рассказ. Ты что-то побледнела, Бэйбися? У всех бродяг рассказов полон короб. Запамятовал было, а сейчас вдруг вспомнил. Распутница звалась Танкобеке. У нас в степи нередкостное имя. Родимое пятно венчало лоб младенца, и тот же знак на лбу у дивана. Вот мы и встретились, Танкобеке. Ты оборотень, дьявол, сатана! О мой великий Аллах! Не слышит тебя, Боже! Можешь мне поверить? Отдай Шафак, и сохрани я тайну. Нет! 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 Чтоб старый грех прикрыть, я на душу грех новый не возьму! Возьмешь! Нет! Иначе я срамлю пред целым родом. Улика, твой придурок дивана. Отдай Шафак, иначе пожалеешь. Возьми, что хочешь, и уходи. Тебя! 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 На древе жизни плодов осталось мало для меня. Сорву я плод, предназначенный мне. Если рукой не достану, я дерево срублю. Я все равно добьюсь желанной цели.
Шафак! В монашку превращенная супруга не знает то, что знает вся округа. Клевещешь ты. Мне верен Акигет. Сопливый Шмурза ложится рано. Как только сон смежит его ресницы, твой муж опять в постели зуборжат. А на заре домой с копцом приходит. В моих объятиях ночью муж проводит. Тебе, Аллаха, передам я волю. Встань пред людьми и отрекись от мужа. Великий грех скрывать вину другого. Род вымирает ваш. Накликали погрязший в пороке мор на страну. А, я у юрты видел змея. А может, обратился ты в него? Под палкою тебя грею, олух. Бить дивану нельзя, только биче накажут. Прокляну, и в камень превратишься. Когда бы камнем стал, я раздавил тебя. Вот обращу в собаку. И будешь пятки мне лизать покорно. Нет, нет, лизать тебе не стану пятки, а горло постараюсь перегрызть. Не бойся. Это я потихи ради залаял. Словно пес сторожевой. Ты человек, залаявший для шутки. Он пес, что принял образ человека. А знаешь что? Я не женюсь вовек. Все было хорошо. Но оба разом женились и Шмурза, и Акигет. И наступило горькое похмелье. Ты здесь ревешь? Там плачет Зубаржат. Украдкой льет слезы Байбисе. И только Шмурза один не плачет. С утра верхом на палочке он скачет, а ночью спит. Я тоже в степь иду. И там реву навзрыд. Следишь за мной. Уж 3-й месяц. А на мою подушку ты не склонил ни разу головы. Прости меня. Неволен я, увы, льну мыслями к другому изголовью. Уж 3-й месяц. И долго ли будет так? Всю жизнь, наверное, что недолго и будет. Я думал сам, привыкну, мол, к тебе.
Но слабости душа не потакала. Шафак! И капельки одной была бы рада. Вымаливать, Шафак, любви не надо. Когда б не Зубаржат, тебе хранил бы верность. Мне быть женой ревнивой мудрено. Не плачь, Шафак. На небесах не видит ни наших слез, ни наших мук земных. Но мне знакома неземная мука. Шафак. Шафак, не надо! Не надо было, Илса-Гулагай, вытаскивать из озера меня. Спала бы я сейчас в могиле темной, не ведая печали и тревоги. Твоей могилы нас убил бы холод. Хотела я помочь вам, да не вышло. Худые сплетни расползлись, как змеи. Знай, Акигет, тебя и Зубаржат в прелюбодействе многие винят. Обозлены старейшины и сыплят проклятие на голову твою. Лишь Шафак вправе проклинать меня. У аксакалов нет такого права. Отцами рода прозваны они. И старики твердят, как сговорившись, что это вы накликали беду. К тому же народ мутит и дервиш. Мол, изгоните грешников. Не то. Нагрянет мор. Мор. Что ж этого бродягу не выгонить с позором Бабисе? Блажь матери, причуды или секрет? А надо мной, как тучи, клубятся в небе вздохи Зубаржат. Арканил душу, дедовский сокольничий. А я ему кричу: не своевольничай. Зачем с любимой разлучать безжалостно? Вот две руки. Их забери, пожалуйста.
Зачем с любимой разлучать безжалостно? Вот две руки, их забери, пожалуйста. Они согреты ручейками синими. Ты сделай их послушными рабынями. А душу не сажай в загон невольничий, но глухо бычий, дедовский, сокольничий. Бог карает лихолетие. Всю отару эту забить велю. И землю выжечь, где она паслась. Это они! Они накликали! Погрязшей в пороке можно страну! О, Аллах! Можно страну! О, Аллах! Когда меня ласкаешь ты порой, мне хочется заплакать почему-то. Не плачь, не надо, дивана. Тяжко без того. Все в жизни перепуталось, смешалось. На стойбище другое, мы бесед. Давай с тобой тайком переберемся. Прихватим и Шмурзумы, и айда. И Акигета заберем туда. И Зубаржат, и бедную Шафак, и Елсыгула тоже. Он добряк. А Дервиш пусть уходит к Раскулбею. Эх, дивана, не в нашей это власти сбежать от невезения и напасть.
же мне союзницей природа. Вот захочу, чтобы луна погасла в небе. И погаснет. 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 Зубаржат. Все, Зубаржат. Конец разлуки нашей. Я к матери пришел и заявил, что будем жить с тобой отныне вместе. И что же мать тебе в ответ сказала? Подумала, вздохнула, промолчала. Давай уедем. Далеко-далеко. Бежим, пока не разразился гром. Нет, Зубаржат, будем здесь. И под одним шатром. Зубаржат. Не знаю, что со мной. Что за тревога? Меня почему-то страх пронзает холодом. Не бойся, драгоценная, я рядом. Эй, кто-нибудь! Есть кто-нибудь живой? Вы честь и совесть рода Аксакалы, и убедиться можете воочию, что потеряли стыд они совсем. Позор! Позор на целый род! В роду у нас такого не бывало. Теперь конец благополучию рода. Пока в роду такие есть, как эти, Всевышний вас карает лихолетием. Не мы беду накликали. Клянусь вам. Несправедливость вызвала беду. Вы разлучили нас несправедливо. Вам не прощает этого Господь. Связать веревкой их. Не трогайте его! Пустите! Зубаржат! Люди! Ну что же вы? Держите ее! Не трогайте! Пустите меня! Не трогайте! Петлей стяните им руки! Не трогайте! Пустите! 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 Поверь, мой сын, что одинокий всадник не может с целым войском воевать. Обычаи предков – это войско рода. Даю совет. Покайся и смирись.
Будь разумен. Покайся, сын мой. Нет, мама. Раскаиваться нам поздно. Сбегу, свекровь. Хоть на четвереньках к нему вернусь. На пастырей овца решилась блеять. Коль я овца, свяжите и зарежьте. А мучите овцу возбранено. Зарезать мало. Следует повесить. Вы со скотом иметь привыкли дело. Мы ж и в разлуке неразлучны. К ногам твоим припав. Молю, сыночек, покайся. Сородичей от гибели спаси. Сородичей погубит рабство духа. Связать вместе их и отправить в степь. В 4 стороны пошлите конных. Пускай людей они предупреждают, что изгнанные хуже прокаженных. Кто приютит их, тот погибнет сам. Бэбисе! Послушай, Бэбисе! Кусок луны вдруг взял и отвалился. Господи! Господи! День судный наступил! Пропали мы! Все из-за них, проклятых! Из-за них! О, Аллах! О, Аллах! О, Аллах! Злосчастье не покинет вас, пока прелюбодеев не изгоним. Изгнать! Скорее изгнать! Изгнать! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Сжираемые силой нечистой, светило тает прямо на глазах. Мир рушится, беда, светило угасает. Усерднее молитву возносите. Я мать. Я мать. Пред Богом и людьми я держу за них ответ. Не трогайте детей. Они невинны. Меня осудите. Меня осудите. Я грешна. Грешна. Грешна я. Аксакалы! Грешна я! Я грешна! На голову мою падут все беды и несчастья. Не трогайте их! Они невинны! Молю, сынок, покайся, покорейся. В твоей груди не каменное сердце. Его сама ты обратила в камень.
Прощай, земля родимого становья. Прощай, гнездовье сердца навсегда. Пускай мое дыхание сыновье тебя согреет в трудные года. Конец всему. Прощай навеки, мама, рабом не ставший. Ухожу, любя. Хоть боль моя неизгладимейша рама. В последний час я позову тебя. У юности твоей прошу прощения. У тех годов, которых ты не прожил. Чтоб род спасти, скорее надо гнать их! В степь! В степь! Окончат волки дело аксакалов! Звери вы! Отпустите меня! Себе бы лучше глотки перегрызли! Прости, мой сын! И дочь моя, прости! Пусть юрта скверненная сгорит, и вновь вернется к нам благополучие. О Аллах! О Аллах Акбар! О Аллах! Накажи их! Слуга пророка! Тунгабеке? Что у тебя на шее? Бусы? Нет, это не бусы, а петля крепкая аркана. Она тебя все душит. Душит! Душит! Орлица, красноглазая птица, не ты ли? Зачем своих птенцов столкнула в пропасть? Зачем? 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 Всю степь исколесил. Их нет нигде.
Меня, брат мой, считали мертвым тоже. Прощай.